депутаты городского совета приняли решение о создании временной депутатской комиссии о проверке законности проживания, содержания там и так далее в общежитии по Кропоткино. У нас в городе общежитие по Кропоткино имеет старость общежития. Некоторые у нас тут, еще раз повторюсь, диванные эксперты до сих пор считают по Дзержинского 6 8 это общежития, Кропоткино 1, 8 общежития. Но это не общежитие, потому что в этих зданиях уже квартиры приватизированы, эти здания не являются общежитиями. То, что там бардак, это вопросы к управляющей компании, и к жителям, которые там проживают прежде всего. Значит, есть у нас дома, где у нас бывшие общежития были когда-то, малосемейные, электроновские, по Кропоткино, по-моему, там 26, не помню, вот зайдите в это общежитие малосемейное старое, и посмотрите, что, что там стало после того, как стало там ОСББ, какой там порядок. 26? 28. Посмотрите, как это. Ну, опять, это не общежитие, это все уже сейчас жилые дома обычные. Жилые дома, которые имеют статус либо просто жилого дома без ОСББ, либо это дом, в котором создан ОСМД, вернее, по-русскому, если правильно. Поэтому у нас общежитие только 14. Вот мы с депутатами заходили в это здание. Спасибо руководству полиции, скажу сразу. Откликнулись на просьбу городского головы. Прислали наряд полиции в трех человек. Потому что, когда туда заходишь, то желательно, чтобы были люди в форме, а желательно с оружием. Потому что были вопросы, были моменты, когда ну, на грани применения оружия. Что там творится в общежитии, мы с руководством обсудили с КП в Сейчас там будут идти у нас определенные мероприятия по этому общежитию. Вот. Но хотел бы обратить внимание людей, которые там проживают, прежде всего. Ну, вы тоже будьте людьми и обеспечьте порядок, где вы хоть проживаете. Потому что в такой антисанитарии антис проживать-то еще с детьми, это просто невозможно. Там будут у нас определенные выводы и по семьям, которые там все пьяные. Мама пьяная, бабушка пьяная, какой-то мужчина пьяный, двое детей непонятно где ходили, там будут выводы тоже сделаны. При этом, естественно, пропивают детские деньги. Когда у нас на комиссии приходит один человек, тут великовозрастный деятель, который имеет там двух или трех детей, спрашивает, за счет чего ты живешь, ты же не работаешь, а за счет детских. Он даже не стесняется, говорит о том, что он живет за счет детских. Так жить нельзя. Люди, которые живут в общежитии, так просто жить нельзя. Ну и тому, кто старшему по общежитию, там тоже много к нему вопросов.